Переходим ко второму вопросу. Про завершение статуту коммунального предприятия. Я прошу тише. Знадания ритуальных послуг до призначения на посаду директора коммунального предприятия. Вопрос рассматривался на коммунальной комиссии. Докладывает председатель коммунальной комиссии Кмет гм. Иван Анатольевич. Пожалуйста. Уважаемые депутаты, ну, мы сделали еще один шаг вперед, я так думаю, потому что мы принимаем сейчас решение о создании еще одного предприятия, которое будет входить в ведение Сырского совета. То есть настало время, чтобы мы с вами рассмотрели устав предприятия, специализированное предприятие коммунально-бытового обслуживания. Вот. Но цель и его направление деятельности вы уже читали сустава. Думаю, что если не было вопросов, если не было предложений каких-то, вы с ним все не согласились. Я думаю, так все и ознакомились с ним. Нет, не было предложений. Не было предложений, что там за ним будет заниматься внешней экономической деятельностью или то, что будут брать кредиты. Есть вопросы по этому. <как> В прошлый раз я Вопросы по то есть э, ну, выносятся на рассмотрение э, организация такого предприятия, которое будет заниматься согласно устава, э, наводить порядок э, на кладбище, в те, что находится в нашем ведении, э, прилегающая территория, создавать условия контроля уже за местами э, похования этих, этих граждан наших, э, так как сельских жителей, так я думаю, и других э, лиц, которые будут обращаться, ну, себя, что есть родственники, которые обращаются и хотят быть где-то. Поэтому э, я хотел бы, ну, э, наша комиссия рассмотрела этот вопрос. Э, у нас э, был Лепатов э, Александр Иванович, который рекомендуется на директора этого предприятия. Мы с ним обсудили эти вопросы, так сказать, дали э, свои рекомендации. И я хотел бы сейчас представить вам Александра Ивановича, чтобы он э, вкратце изложил свою позицию видения этого вопроса, свои планы изложил, ну и ответил на те вопросы, которые будут возникать у вас будет его объяснений. Александр Иванович, я хочу э, внести значит, пояснение, что депутатам э, Замрина и Николаевны, председателям бюджетной комиссии, э, внесено, предложено внести дополнение в пункт 8.7, раздел 8, облик, взвитность, что э, предлагаемое к утверждению предприятия ежеквартально отчитывается перед органом управления э, в лице и бюджетной комиссии. Как дополнение, 8.7 да. Пожалуйста, принимайте. Ну, вы все знаете, что территория э, кладочка очень большая, два классика. У нас такая да, ситуация, которая сложилась. Поэтому требует наведения порядка, да. вложения каких-то средств для разного рода пунктов, которые указаны в уставе деятельность, ну, как бы сугубо похоронная, можно сказать, теми словами. Вот. Ну, по мере значит, поступления вопросы будут решаться поэтапно, совместно с вами. тем более надо инвентаризацию провести на кладбище, и тогда будет ясно, какие дополнительные надо меры принять для того, чтобы и соответствующее состояние нашей территории. Вот. Ну, какие-то вопросы, пожалуйста, пожалуйста, Желание есть? Ну, желание есть, конечно. Нет. Пока, пока, нет, не отбили. Да, пока нет. От... Вам будет тяжело, вы первым проходите. Да, я что хочу... это? А День... а Одну хочу... это... а День... а сейчас мой это... план предприятия. Но... Дело в том, что, еще раз, что территории большие, и поэтому требуют, соответственно, внимания финансового потоков, Потому что и штатные расписания, и, ну, как вам сказать, соответствующие, может быть, дополнительные здания и сооружения, которые на ритуальные все эти дела будут запроектированы. Вот. Разбивка по квадратам, по массивам, по улицам, хотя это очень сейчас сложно сделать, потому что там хаос. Э, но, топ, все, кто был, тот видит, что там не пройти, не проехать, и уже уже там ага. будет, э, ну, придется начинать с чистого э, листа. А на какие визуальные цели? Дай угу. больше, чтобы мы не пожалуйста. Пока содержание, наверное. Ну, содержание. Во-первых, надо провести монетаризацию, взять на баланс даже тот же, те же заборы, которые там стоят, я даже не знаю, как вот, в такой ситуации сейчас поступать, потому что вот полицейский, то есть видел в таком состоянии кладбище новое, что заборы надо ремонтировать и восстанавливать, там где разбиты есть пролеты. И, ну, короче, есть, да. Я а хочу еще пояснить, еще одну секундочку, нужно, я сделать хочу сделать пояснить то, присутствующим, что вот да, да, мы как бы ну, не считаем его закрытым старое кладбище, но оно как бы уже вот, все, все придет, приходит, подходит к этой черте. И по состоянию на сегодняшний день нет решения об отводе земель под кладбище. Вот сколько ему лет. То есть э, фактически, да, оно, оно не передано в управление, оно не находится на балансе Сельского совета по новому кладбищу. Ему направили письмо, запросили такую документацию у фирмы Макенда. Якобы при переносе кладбища они, было принято решение об отводе земель. Также ну, как мы, мы не получили еще у них ответа, но э, хотим сразу же готовить такое как бы, предложение от депутатского корпуса, озвучим его на следующей сессии, когда будет утверждаться будут тарифы, оговариваться льготы, которые предоставляются жителям села, ну, льготным категориям. Суть вопроса в чем? мы разрабатываем генеральный план развития села, и я думаю, что депутатский корпус должен внести такое предложение о том, чтобы расширить границы ныне существующего нового кладбища, с тем, чтобы впоследствии нам не пришлось искать место под третье кладбище, что влечет за собой дополнительное ограждение, та же ритуальная площадка, ну вы понимаете, целый ряд услуг, да. Я хочу спросить еще, лет

Нет, я лично сама оплатила за Нет, Наталья Владимировна, я вам скажу прямо как есть, что кто бронировал, вы получали, и я в том числе, квитанцию от расходного ордера, деньги зачислялись на счет сельского совета. О целевом их использовании... Ни один из нас присутствующих официально сегодня ответить не может. И что, не задали подсчитать примерно хотя бы какие поступления были в ну вот Калина ну, Кондратьевна сейчас 6, 6, 6, 6, 6. находится. 6, 4, 4, Подождите Я минуту. Нет, вопрос. Нужно нужно не дело в том, на дороге многие а там повышенные цены у них дороги. А куда же деньги шли, если кладбище не благоустраивались? Вопрос, на который нет ответа. Я думаю, что мы начнем с чистого листа. Можно вопрос? Я хочу задать вопрос. Ну, хищать, хищать, пожалуйста. Инвентаризацию, я думаю, проведет нынешний утвержденный директор. А вот к Александру Ивановичу у нас был вопрос на коммунальной комиссии. Мы попросили вас подготовить по цифрам, конкретно расписать уставной фонд, на какие, на что он должен потратиться. Хотелось бы увидеть вот эту расписанную Схема. И плюс мы попросили вас предоставить нам штатное расписание, которое вы планируете. Штатное расписание, я думаю, будет перенесено, наверное, на рассмотрение. Но мы же должны примерно предполагать ваш план развития, чтобы вы План развития, ну что, директор, Не, ну это хотелось бы... А как хотя бы один? Я так понимаю, что по мере, так как это предприятие первое в комментариях районе... Вы покажите, где в Коментаровском районе а, еще есть. есть и, многие приезжают. вопросы, многие... Ну, Я попрошу люди. тише, Я тише понимаю, пожалуйста, Александр, Наталья Владимировна. Александр Андреевич, может посещал сказать, на комиссии он говорил, что есть ну, как бы, развилки двух путей. Еще нельзя однозначно сказать. Поэтому как бы просил нас немножко отнестись с пониманием к этому и как бы подсказали где-то, где-то может быть по ходу его работы он практику наработает. Пусть сейчас нельзя сказать, сколько охранников, может их пять нужно будет. А может, мы их сейчас не можем Я хочу сказать, сказать что в процессе обсуждения значит, было предложено Александру Ивановичу и назначить срок представления этих документов на следующую программу, на следующую сессию, программу развития предприятия тарифы на оказание услуг э, с вилкой ну, от и до в разрезе осенний-зимний летний-весенний сезон э, бронирование мест для жителей села ну понимаете да то есть категория оценочной стоимости произведенных работ для жителей села и для, вот, скажем так, и на Просто вот в бытность мою за эти полтора месяца вот пришли родители, у них случилось несчастье с дочерью. Она здесь родилась, выросла, окончила школу, получила городскую прописку. Что сказать в этом случае? Что мы отказываем? Вы понимаете, да? То есть просто тариф, конечно, он должен учитывать разницу между сельским населением и тем, кто, ну, как сказать, ст я стал могу. в статусе городского. Да. Может, да, вы, пожалуйста. да, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, почему на старом кладбище не производится захоронение по правую сторону? Да, там, да. где братская могила, там как же сейчас очень большая территория. Там Начали, по-моему. Вы, вы сейчас спрашиваете, он что? еще не вступил? Я, ну, я, я спрашиваю, за... потому что ага, все новое-новое. Ага. Очень много земли. Правая сторона. я объясню, когда мы перед. Послушайте, когда мы перед поминальными днями производили уборку кладбища, вот Баграс Сархисович оказывал помощь, у меня тоже такой вопрос возник. Я его задала спросу Александру Ивановичу. Александр Иванович пояснил, что правая сторона при въезде на старое кладбище это земля, отведенная под стоянку автомобилей. Нет, это такое решение. Ну я вам говорю, какой получил ответ, Значит, я ж не веду. Когда в 2008 году мы делали обследование, нам дали ответ то, что э, старое кладбище закрыто, хотя акта закрытия кладбища не дали и сказали, что да, территория для... Алия славы. Алия славы. Алия Славы, вы мне извините, если человек умирает, всегда родственники хоронят всегда со своими вместе. Никто туда не пойдет. Разные коронит. бывают ситуации. Но вопрос Это в том, что у нас нет столько... в а чем проблема? Может, можно? Да. можно. Пожалуйста, Игорь Николаевич. Да. Игорь Евгеньевич, пожалуйста. Вот, Разрешите? На самом деле, каждый из вас задать сейчас очень много вопросов по существующему, но существующему, старому, по существующему, но существующему И мы на них ответы получить не можем. Правильно, вы задаете вопросы, и получить на них не можем. Александр Иванович, наш депутат, которого вы все знаете, изъявил желание ну, как бы навести порядок в этом плане. Вы знаете, честно скажу, я ему задал, думаю, наверное, больше, чем все, вы все вопросы. Вот ему, Саша, ты идешь на это, и вот вопросов столько, на которые он на самом деле ответить не может. Он в течение, этот разговор состоялся там две недели назад, он объехал э, Комитерновский район, так, со словом ну, и говорит, да, я да, не могу, да. я говорю, ты выходишь на сессию, я говорю, ты должен выйти с программы, ты был, задавал вопросы с тарифами, и вообще, для чего оно тебе нужно, он уже не ответил, он говорит, так, как сейчас, сейчас вы услышали ответ, ну, что не может на него ответить, он должен с этим разобраться. Вопрос номер два. На самом деле, что там делать, как захоронилось, как, какие, какое имущество принадлежит там громаде. Тот же самый забор, встроенный, наверное, за деньги там громады. Всевозможные да, да. другие сооружения. Ну, я предлагаю такой вопрос. Если вы считаете, значит, проголосовать, что это предприятие, если оно нужно, значит, открыть, а обязать его на следующую сессию с этими всеми вопросами, начиная да, от программы все остальное, выступить, выступить, и мы можем в любой момент... Э ну, сказать ему да или нет, но ну, мы должны знать об этом. Мы должны людям говорить. Вы должны об этом людям говорить. Вот, меня, вот это мое такое предложение. Но он не готов сейчас сказать, потому что но должен быть дополнения э, Можно я закончу? Да. Я прошу с нашей стороны всех, Помочь ему в этом брусье кто может. Ну, кто когда хотел. вносили дополнение Спасибо. по поводу отчета финансового, так вот, когда человек проведет инвентаризацию, он придет на комиссию, считается. Да, ну, расскажет обстановку, и тогда можно... Не не счет уставного фонда, я думаю, человек не, не носите, будет использовать эти деньги, если это не положено законом. Или это, ну, это, надо это надо дать это время раз. на проведение... А вы этого, подпишите, проект, кто это Я предлагаю внести в проект решения вопрос такой, что э, до следующей сессии Александр Иванович пусть распишет концепцию видения в этом вопросе и программы его. Затраты какие будут... И за 10 дней, чтобы он мог это распечатать и ознакомить депутатов. На следующей сессии депутаты пришли в господин Рябов, были готовы. И если возникнут вопросы, мы могли бы здесь сразу обсудить их и не откладывать долги. Мы, а мы не против давайте. помочь, да, не против изучить, но просто хотелось бы увидеть их в письменном виде. Потом, и, и... и потом мы можем уже определять установку фонда. А на словах ну, просто, а что не 500, а что 250? а может не хватит, мы не знаем. Давайте рассчитать, что-то чтобы ему защитить эту сумму, персонок, потому что деньги идут в сельские бюджеты, да? Ребята, 250 <связь> такие виртуальные части. Вы правильно как бы много обсуждали. Вот для того есть депутатский корпус, чтобы вносить свои предложения, контролировать этот процесс. И как бы мы не безучастны к тому, к тем вопросам, и он может быть один из самых печальных вопросов, который так или иначе посещает все наши, наши семьи. И не хотелось бы, чтобы мы входили на кладбище и болела душа, вот как сейчас, понимаете? Поэтому я прошу, предлагаю к голосованию этот вопрос. И э, протокол Дура Дмитриевна вписала к следующей, следующей сессии, программу. Предварительно да. обсудь, э, внеся ее на рассмотрение комиссии коммунальной. Мы, значит, И я думать, думаю, секундочку я прошу прощения, я думаю, что бюджетные тоже, потому что в части тарифов. Дело в том, что тарифы, как бы Александром Ивановичем... Ну, в черновом варианте были предложены, но я считаю, чтобы мы, что мы должны подойти к этому вопросу серьезно, и каждая цена, она должна быть экономически обоснована. Понимаете, почему мы сегодня запрашиваем ту или иную цену, ну, за различные, не будем перечислять, за различные виды услуг. То, вот такое документ, предложение. Чтобы мне не скакали, они только не, не хвастают, а тут вот это, может, может это же не того, чтобы эти средства. Я не говорю за, за потратить. Послушайте, я, мы в, я, я за то, чтобы налево, налево, налево Он очень необходим. на вопросы, мы Ставим на, за, на голосование принять предложенный проект в целом. Кто за? Да, ты ждет. Кто в кто воздержался, один человек воздерживается. Спасибо, Александр Нет, машина еще не понимаю. Александр Иванович, у меня такой вопрос. Коль вы уже утверждены как директор. Уже поступают жалобы о том, что вы перекрыли воду на кладбище, люди не могут, не имеют доступа к воде. Я перекрыл. Но ну, а Я вы, хочу выполнить обязанности. на сегодняшний день воды на кладбище... Я ответственно заявляю, я даже не знаю, где то еще труба проходит. Это мы как комиссия ходили и смотрели, там вы знаете. Я. Ирина Витальевна, это вода, которую, ну, я не знаю, красиво ли я, тактично ли озвучить сейчас, это вода, которую частным образом туда... И не знаю, оформлена не ли она. она не оформлена, понимаете? Слушайте, бы она была оформлена, не оформлена. На кладбище должен быть доступ Она не оформлена, я, я по источнику знаю. Хорошо, но мы не можем закрывать доступ в воде на кладбище. вот... депутатов, не я даже не это ее. Мой... Да и хорошо. Это, это... Мы, на на это принципе, я думала, что там вместе исполняющие обязанности были. Памятники да, да, если не не это извини, не не да, я думаю, что это. Александр Присаживайтесь, По состоянию на сегодняшний день официального Я прошу тише, пожалуйста. А комиссия депутатской этики должна смотреть за порядком за.